Привели туди тут. Я тут починав, я буду блинку. Школа-інтернат знищена прямим влучанням керованої авіаційної бомби. На превеликий жаль, маємо чотири загиблих людини і поранених. Пораненим зараз надається всебічна допомога. Людей намагаємось евакуювати. Але російські війська не зупиняються. Під час евакуації людей із школи-інтернат ворог наніс ще один авіаційний удар в район школи-інтернату. Ворог не припиняє розглядати на школу-інтернату. Ще два кабаліті.

Ноги целые, Не поломало? Да нет, не поломало, видишь? Штаны порвало. Да, это штаны. А какой дед погиб там сидит на входе? Приваленный, в Ну, какой-то был, да. Ребята начали откапывать сначала женщину, Валентину. Но там двух женщин не могут еще деблокировать под завалом. Да, да, да. Я говорю, меня еле-еле ваши оскопали. Ну, ломами приподняли. Я уже босиком. он обули. Одели. Прямое

Звонила ваша Юля. Сказала, что вас очень любит. Вот, смотрите, ковер есть. Вот ковер, да. Там холодно, там будет. вот ты морс, А, ковер. Да. Куда он? Сюда. Ну а мы им зачем? Трупы наши зачем? Я вам объяснял, что вы знаете правду, что украинцы не фашисты. Фашист один у нас, это товарищ Путин. Да, баба Зоя? Ай, боюсь, не скажу, хай кажу, что хочет, что я промолчу. То, что дети звонят, он обрывает телефон. И дед на Я деда бачил. Они не выняли, Кого? Тони. Не. Не может Заблокован. Ну за что я погибаю? Ну ничего не делала. Вы как чувствуете? Да ничего? Холодно, да? Пока что правда холодно. Живые, боже, жив. Слава Богу. Прочитать вам, что русские написали, я о том, что по вам ударили ракетой. И что написали. Написали, написали что э, канал сообщает о страшном преступлении врага. По жителям Суджи, которых вы СУ использовали как живой щит, был нанесен ракетный удар, чтобы обвинить в этом Россию. Коллеги, э, объективно высказывают ложь врага. Мы же сообщаем внимание на то, кто сделал заявление со стороны ВСУ. Это Алексей Дмитрошков. Ну вот так вот. Это я. Два майора. Телеграм-канал «Два майора». Да. Так а что, что с нами будет? А, а что с нами, Алексей? Вы нас выложите? А выложили? вас хотят всех купить. Вы что, не видите? Они всем сообщают дальше, что мы вас убивали. Нет. Что нет? Я же вам читаю. Нет, ну вы нас не убиваете. Ну, так они сейчас они нас спасают. Все нормально. Голова. Мы же в были. А как выбрались? Помогли или сами вышли? А у нас эта часть не пострадала. Угу. Так что мы сами выбрали. Только центральная часть. Видите, ви сподівалися, що вони вам дадуть коридор. Вот вам коридор. Ви бачите, який коридор? Я, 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 Я тут Тихо, Тіхокаби опять летять. Що діли? І як би не намагалися протидіяти російські пропагандисти, звинувачуючи Збройні Сили України в нанесенні ракетного удару, їм це не вдасться. до відповіді доведеться стати, тому що це був злочин проти людства, проти власного народу.